Ну, значна вже частина території Луганська вона звільнена від сепаратистів. От, ну позавчора та увійшли українські війська. Це був батальйон територіальної оборони, скільки я розумію, Чернігів. Звільнили Сєвєродонецьк, наприклад, от, от я щойно спілкувався тут по Фейсбуку з, зі своїм знайомим звітом, і він, ну, він каже, що місто оживає всюди, українські прапори, це все дуже приємно, але задає питання, що робити з владою, яка підтримувала, не, не ну, просто не приховано підтримувала сепаратистів, місцева влада, і що робити з місцевими мешканцями, які от він просто помітив, що серед тих, які прийшли зустрічати. с квитами там колонну уже украинскую військову, были и те, так само с энтузиазмом витали и сепаратисты перед тем. Значит, что делать с городской властью? Это, естественно, в любом случае должно заниматься СБУ, правоохранительные органы, чтобы их не допустить дальше к правлению городом. То есть есть фотографии, есть видео, где они поддерживали сепаратистов. Если человек поддерживал, все. Это Суд ⁇ это заключение под стражу, если серьезные правонарушения. И в любом случае, даже если не было серьезных правонарушений, то в любом случае нужно отстранить этого человека, чтобы он больше к органам власти не имел никакого отношения. Что сделать, делать с гражданами? Тоже, в принципе, самое. Нужно смотреть, кто поддерживал, кто не поддерживал. Возможно, просто как усилить наблюдение за этими гражданами, как они общаются, где. Но это, я считаю, работа именно правоохранительных органов СБУ. И ну, а обычным гражданам, которые знают, знают, вот именно видели, что этот человек, его знакомый, пришел на украинский митинг сейчас с украинским флагом, а раньше он бегал а, с флагом ЛНР, ДНР, то, естественно, он должен сообщать эту информацию а, в украинские правоохранительные органы, чтобы за этим человеком велось наблюдение, чтобы не было провокаций, потому что сейчас очень много может быть провокаций в Северодонецке, только освободили город, естественно.